Всем привет, я Жася. Я даже не знаю, о чем сегодняшнее будет видео. Мне просто захотелось взять телефон в руки и начать говорить. Скоро мы уже начнем собирать вещи в лагерь. Да, мы едем в лагерь. Мне просто не верится. На 4 дня, правда, едем. Короче, рассказываю, шок-контент. Вчера нам скинули в группе список тех, кто едут в лагерь. И потом пишут, что осталось всего 3 места. Я такая, в смысле 3 места осталось? Я давай быстро писать, чтобы мне быстрее записали. Попрощалась бы со своим лагерем. Я просто бы упустила бы свой шанс поехать в этом году в лагерь. Я не знаю, слышен ли вам гром, но уже начинается дождик. Знакомьтесь, это мой маленький дружок, Барсик. Я уже зашла домой. Сейчас мне нужно будет делать кое-какую писанину, как обычно. Вот. А дальше посмотрим. Опа, дождик начался. Короче, я потусила немного под дождем. Сейчас опять пойду делать свои дела. Сейчас я узнала, что завтра в школе нам наконец-то будут выдавать аттестаты. Закончилась моя школа. Всем спасибо большое за просмотр. Спасибо, что были сегодня со мной.